Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Какая новость вас шокирует? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и смотрим, в каких энергиях вы пребываете, что у вас происходит. Так. Вот так уж повелось как-то, что вы, слишком вот по жизни, знаете, вот вы настолько верили в любовь всегда, вы искали любовь, да, вот вам казалось, что вы встретили женщину своей мечты, что это та самая единственная, неповторимая, да, может быть, даже у кого-то проигрывается, что вы прям как будто почувствовали, что это она, да, вот она одна, единственная, до конца жизни проживем вместе и так далее, настолько вот любовь к ней вас переполняла. Но оказалось, что это все не так, что это все вранье, да. Вот как-то по жизни вас, довольно часто женщины почему-то вот, обманывают, что ли, да. У кого-то это измены могут проигрываться. Может быть, даже, допустим, у вас либо же не одни отношения были, либо не один брак, и вот похожие ситуации могут проигрываться. Вы такой человек, что вы вот когда даже были вместе со своей женщиной, вы настолько вот старались вкладываться, зарабатывать, вот в эти отношения вы вкладывались. Я бы больше сказала даже, что скорее вы больше отдавали, чем она. Вот она больше красовалась, она вот как потребитель была. Вы зарабатывали, зарабатывали, любили. Она это все принимала как должное, да? Настолько вот как-то, знаете, вот, поимели, грубо говоря, вот, поимели просто вот женщины, либо же одна женщина, да. Это уже сейчас вы об этом начинаете понимать, либо поняли, да, вот осознали. Если вы строили какие-то воздушные замки из песка, то она четко по расчету, да, вот даже я не исключаю того, что женщина с вами была чисто по расчету, вот потому так и вышло все, как вышло. Так, что еще в вашей жизни происходит? Так. Очень вы такой мечтательный человек. Я бы сказала, что очень даже экономный. Вы и не жадный человек, но в то же время довольно экономный. У кого-то это может проигрываться, что очень тяжело зарабатываются, даются деньги вам, да. Может быть, из детства у кого-то идет, что вы в бедной семье жили, когда и родители экономили копеечку до копеечки. А как мы уже знаем, да, вот я и неоднократно и в своих видео говорила, что многие наши какие-то вот установки, да, жизненные установки, я имею в виду, и страхи, и комплексы, и все остальное, все это идет родом из детства. Поэтому вот может быть какой-то отголосок из детства, что именно вот экономия. Тем более вот раньше, вот там 10, 20, 30 лет назад, да, вот многие родители, наши вот родители, бабушки, да, вот они жили очень так скромно, по большему счету они жили скромно. И реально считали копейки. Конечно, у кого-то было лучше, и тогда у кого-то хуже, но все же не так как-то транжирили, как это сейчас делается. Вы человек очень такой страстный, я бы сказала, да, очень любите вот эти все дела, интим и так далее. Другое дело, что я сейчас не вижу возле вас женщины, вот не вижу. Личная жизнь сейчас у вас, я бы сказала, пока не складывается. У каждого это будет своя проблема проигрываться. Кто-то еще не готов к новым отношениям, да. Кто-то, даже я бы сказала, начинает вкус свободы чувствовать. То есть это будет у каждого по-своему проигрываться. Сейчас расклад у нас не об этом, не о личной жизни. Но я могу сказать, что вы такой вот человек, знаете, который как-то по жизни очень рационально ко всему подходите. Вы не будете рубить с плеча, вы не будете совершать какие-то импульсивные поступки, а потом жалеть.
Вот вы хорошенько все обдумываете. Вообще, я скажу, вот вы очень светлый человек. Если есть такие, знаете, может быть, хитрые, коварные люди, то вы так больше, знаете, вот, ну, добряк, я бы сказала, добряк, в чем-то даже, ну, я не знаю, наверное, детская наивность у вас есть, несмотря на то, что вы мужчина. Итак, давайте-ка посмотрим, что же за новость такая вас шокирует. Интрига? Так. А интрига, смотрите, в чем. Через какое-то время вы узнаете от мужчины какого-то, да, мужчина такой говорливый, очень разносторонне развитый, вы можете также пересекаться с этим мужчиной по работе, это может быть и коллега какой-то, а может быть даже ваш и приятель, но вы вместе где-то там работаете. Он вам скажет о том, что в вас влюблена женщина. Причем влюблена до такой степени, что, знаете, она мечтает даже замуж за вас выйти. Женщина, которая вот давно спит и видит, чтобы вы были с ней. Давайте-ка сейчас уточним, какая это женщина, да, в чем же будет подвох, чем же это вас шокирует. Так. Женщина, смотрите, второй раз у нас семейная карта даже выпадает. Женщина, которая, я бы сказала, вот она то ли вдова, ну, по крайней мере, которая, она уже свою вот личную жизнь как бы похоронила, крест поставила. Эта женщина может проигрываться в возрасте намного старше вас. Причем вот когда вы узнаете, да, что именно эта женщина в вас как бы влюблена, да, это вас шокирует, потому что она именно вот намного старше вас. Так, а давайте-ка сейчас уточним, почему она в вас именно влюблена, да, вот почему именно вы. Вот вы ей напоминаете, знаете, такое ощущение, вот идет информация, что вы напоминаете то ли ее прежнего, вот может быть, умершего мужа, то ли бывшего мужа, ну вот чем-то вы похожи, да, вот как будто она уже все, она уже поставила, ну как бы крест на своей жизни, потому что она уже в возрасте, дамочка, да, может быть там 60 плюс или 70 плюс, не знаю. Ну, вот вы ей напоминаете ее бывшего того мужчину, вот мужа, допустим, которого она очень сильно любила, но которого больше нет, с которым, скорее всего, вот у нее семья была даже. И вот вы напоминаете, может быть, внешне, может быть, по характеру, да, но вот что-то такое у вас есть. Вот она на вас смотрит, да, и видит своего вот там любимого Васеньку, допустим, да, вот. То есть это вас настолько поразит и шокирует. Так, давайте-ка сейчас посмотрим, еще уточним. Так, что же будет, что же будет? Так. Вот знаете, вы с этой женщиной пересекаете, вы ее знаете, конечно же. Вы ее знаете, это какая-то, вот я вам скажу, это пожилая женщина, это скорее всего, вот да, либо она вдова, может быть, она похоронила мужчину. Вас шокирует именно вот ее то ли возраст, да, что, ну как это, ну бабушка влюбилась, да, вот в меня такого вот еще, ну пусть там молодого или относительно молодого мужчину, вот в этом и будет подвох, да, вот когда вот именно ваш какой-то вот коллега, либо знакомый вам об этом поведает. Причем, вот знаете, вы будете долго сопротивляться ну, известию этому, да, вы будете, может быть, говорить, что даже что ты шутишь, да не прикалывайся и так далее, да что ты выдумываешь. Причем вот он какие-то такие даже факты, что-то вот наведет, да, вот скажет, допустим, что знаете, вот похоже, что эта женщина, она сама ему что-то такое рассказала, что вы похожи, и поэтому вот как будто у нее чувство к вам есть. Она вот вас видит, своего вот умершего мужа.
Ну, то есть это трэш, конечно, ребята, я сама в шоке. Вы будете думать, что это такая вот, ну, первоапрельская шутка какая-то, да? Он вам наведет факты, да, что вы уже поверите, поскольку, вот я смотрю, вы, ну, вы знаете, вы пересекались с этой женщиной, это может быть кто угодно, и соседка ваша, и по работе, мы сейчас не будем вникать, кто это, пусть останется интригой. Но смотрите, бабушки еще у вас не влюблялись. Так, давайте-ка посмотрим, а что же будет дальше. Интересно вот. Что же будет из этого всего? Так. Ну, понятно, что семьи с этой бабушкой у вас не будет, это точно. У вас будет семья, ну, совершенно с другой женщиной, однозначно. У нас семейная карта выпала, да. А вот эта вот женщина, которая, ну, тайно там питает к вам как бы чувства, да, вот она это поделилась вот этим вашим товарищем, да, или кто там он вам, коллега. Она просто поделилась, ну так, по-дружески, так скажем, да. Она на самом деле, она не думает с вами, ну там никак не открываться, она не думает, понятно, ни о каких отношениях. Да, вы ей нравитесь, но вот именно нравитесь, знаете, вот напоминая просто ее любовь, ее угасшую любовь. Да, это не значит, что она прям замуж за вас собралась. Вот именно ассоциация с ее вот там умершим либо погибшим мужчиной. Вот вы именно, знаете, как воплощение, вот воплощение ее каких-то обманутых надежд, ее разрушенной любви. И вот она просто, вот знаете, вот придумала себе такую любовь, вот как будто в образ, вот как бы такая своего рода влюбленность. Это не та влюбленность, которая бывает между мужчинами и женщинами. Это вот, знаете, как бы есть такое понятие в психологии перенос чувств. Когда ты с одного партнера переносишь свои чувства на другого, особенно если эти партнеры очень похожи. Тебе кажется, что ты влюбился уже в новую женщину, допустим, да, а на самом деле ты видишь черты прошлой женщины. Я думаю, вы поняли, о чем я говорю, да? Особенно вот если женщины бывшая и настоящая похожи, вы просто видите черты, и вы в новой женщине можете любить еще бывшую. Вот так может еще быть запутано, но я думаю, вы поняли, о чем я говорю. Поэтому вот она грустит и страдает, но она в принципе страдает, эта женщина, о бывшем своем мужчине, которого уже нет, и она его не вернет никак, да, которого уже нет. А в вас всего лишь вот его какое-то вот воплощение, отголосок, да, вот похожесть какая-то, как я уже говорила. Поэтому ни в коем случае не думайте, что какая-то там старушка хочет за вас замуж. Нет, у нее просто вот именно ассоциации, да, о том семейном счастье, которое у нее было, о той любви, да, вот у нее такая своего рода ностальгия, просто что вот, ну, вы похожи, чем-то похожи на ее мужа, которого она уже не может вернуть, и остается только оплакивать. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!